контрактной службе поговорим сегодня в программе «Интервью». Здравствуйте. Представляю гостя в студии. Фадис Султанов, офицер по тестированию пункта отбора на военную службу по контракту Республики Башкортостан. Фадис, здравствуйте. Добрый день. Итак, мы с вами обсуждаем тему военного контракта. Расскажите о том, какие сейчас требования выставляются к людям, которые думают о том, чтобы подписать контракт. На сегодняшний день, в связи с последними изменениями в федеральном законе номер 53 от 1998 года, на сегодня установлен у нас возраст от 18 до 65 лет. С категорией годности по состоянию здоровья это у нас А, Б с незначительными ограничениями. Но если у гражданина категория В, он, конечно же, проходит дополнительное медицинское освидетельствование с сдачами анализов. И, конечно же, уже на повторном уже освидетельствовании уже выставляется категория годности. То есть если болезнь все-таки не дает, так скажем, предпосылки на то, чтобы ему отказать, то есть он допускается к подписанию контракта, и уже в дальнейшем он уже отправляется в воинскую часть для прохождения военной службы. А вот насколько сложно пройти медицинскую комиссию, свидетельствование, сколько по времени занимает? Смотрите, на сегодняшний день прохождение медицинского осмотра уже проводится буквально за день проводится. Если возникает у врачей все-таки какие-то вопросы и все-таки состояние здоровья у людей разное, то, конечно же, граждан отправляют на дополнительную сдачу анализов, но это буквально с утра, допустим, если гражданин пришел, сдал анализы, и в обед уже, в принципе, все у него готово уже будет. То есть уже врачи уже смотрят в обеденное время, какие у него анализы, какие результаты, и тем самым уже принимают решение на совместной комиссии. Это касается военнослужащих, которые и в Уфе, и в других городах и районах республики. Да, совершенно верно. Все граждане всей республики во всех муниципальных районах, городах, округах, они все проходят одинаково. То есть нет никаких там разделений, либо какой-то градации. Все везде одинаково установлено. Какие есть организационные моменты еще? Давайте расскажем о них для тех, кто сейчас размышляет над тем, чтобы подписать контракт. Смотрите, бывают такие случаи, допустим, если гражданин проживает в какой-то отдаленной местности, до ближайшей, допустим, больницы ему там, ехать, так скажем, долго, он может приехать сразу в Уфу, то есть у нас в Уфе сразу же организована сдача всех анализов, то есть он приехал с утра, допустим, мы его отправили по адресу Цурюпа 100, он сдает все анализы, и уже к часам 14:00 уже, по сути, все его готовы анализы, чтобы, допустим, ему из места жительства не ездить в райцентр, потом обратно, то есть все как бы сделано оптимально. То есть он приехал, сдал, определенные документы у нас заполнил и уже убыл домой для того, чтобы собрать вещи и в дальнейшем уже убыть, получается, по требованию уже в воинскую часть. А какие еще есть вопросы, например, нужно ли какую-то карту завести, нужны ли какие-то вещи с собой, еще что-то? Да, конечно, если у гражданина отсутствует счет в каком-то банке, конечно же, у нас на пункте также проводится работа по оформлению банковских карт, то есть счетов. Мы счета открываем. Также можем, получается, открыть в банках ВТБ, Сбербанк, ПСБ. То есть у нас вот эти три основные банки, они у нас работают. У нас также на пункте, то есть гражданам беспрепятственно это все оформляется. Также на месте все их счета уже загружаются потом в единый расчетный центр, то есть выплаты по денежному довольствию и вообще по единовременным выплатам уже без задержек уже. Мы вас представили как офицер по тестированию пункта отбора на военную службу по контракту Республики Башкортостан. Вот в чем заключаются ваши обязанности? Что значит тестирование? Смотрите, тестировать граждан, это, конечно же, моя прямая обязанность, и по большому счету я их профориентирую. То есть, конечно же, я смотрю на военную учетную специальность, ранее полученную, смотрим на его психоморальное состояние, то есть какие-то деловые качества. Если же он, так скажем, подготовлен, как бы нервно-психическая, точнее, устойчивость очень повышена, то, конечно же, мы отправляем, допустим, подразделение воздушно-десантных войск, допустим, да, там морская пехота, либо, допустим, операторами БПЛА. То есть такие граждане, они, конечно же, востребованы в тех подразделениях, которые имеют повышенную нервно-психическую устойчивость. И, конечно же, бывают случаи, когда гражданин по своим морально-деловым качествам не соответствует, конечно же, мы им тоже отказываем. В какие войска сейчас идет набор? На сегодняшний день у нас, конечно же, активно проводится отбор граждан в сухопутные войска. Конечно же, мы отбираем граждан, у которых, допустим, развита
в плане машиностроения, допустим, навыки, умения, то есть они умеют, допустим, с электроникой обращаться, мы отбираем их операторами БПЛА. Но сейчас у нас уже сформировано, я правильно понимаю, воинское подразделение, которое осуществляет именно управление беспилотными летательными аппаратами. Да, на сегодняшний день у нас практически уже все вакантные должности уже заняты, то есть все равно есть те у нас граждане, которые желают, но, конечно же, мы их, как сказать, в сторону не относим, там, не отодвигаем. Конечно же, мы начинаем с ними более плотно беседовать, информировать и уже предлагать те варианты, которые ему понравятся. Расскажите, какие выплаты полагаются контрактникам? На сегодняшний день выплаты у нас, если при подписании контракта от 1 года, это 195 тысяч рублей. Далее идет это у нас, если именные подразделения рассматривать Республики Башкортостан, это 200 тысяч рублей. Они каждые полгода дублируются. И получается ежесуточно это 2000 рублей. Но при этом есть еще и льготы для самих военнослужащих, для их семей. Я понимаю, что их много, порядка 4 десятков, но давайте обозначим некоторые, что семьям помогают, ведь зачастую остаются без главы семьи. Да, конечно, зачастую это обращаются, конечно же, жены, матери. Они обращаются уже в военный комиссариат Республики Башкортостан за получением справки, то есть справка подтверждения о том, что он участник уже СВО. И тем самым уже получается мама, либо, допустим, супруга данного военнослужащего, она обращается в администрацию сельского поселения, либо в администрацию муниципального района с правом предоставления тех или иных социальных мер поддержки. Обращаются ли к вам в пункт отбора? Конечно же, да, обращаются, поступают ежесуточно звонки, то есть начиная от консультации, заканчивая тем, что вот когда мне можно уже убыть. Естественно, мы на все вопросы отвечаем и стараемся помочь им всегда, то есть даже во время отправки, либо уже во время следования в воинскую часть, мы всегда остаемся на связи с гражданами, с кандидатами. 1 апреля началась весенняя призывная кампания. Есть ли возможность у срочников исключительно добровольно подписать контракт на военную службу? Заменит ли он именно срочную службу? Да, конечно, это право на сегодняшний день существует. Любой гражданин, который подлежит призыву, может заменить его на 1 год военной службы. Конечно же, также я бы хотел отметить, что глава республики тоже производит выплату тем гражданам, которые выбрали военную службу по контракту, допустим, на 1 год. Конечно же, это все выплачивается социальной соцзащитой Республики Башкортостан. Фадис, насколько сейчас, по вашим наблюдениям, вы видите, кто подписывает контракт? Продолжают ли люди идти? В том плане, что патриотизм сейчас возрастает ли? Потому что уже не первый год продолжается специальная военная операция. Есть ли по-прежнему именно это стойкое чувство защитить Родину? Да, конечно, потому что если рассматривать уже продолжительное время это все, первые, наверное, шли более уже такие взрослые люди, все-таки там где-то под 50 лет, но уже в последнее время уже идут активно молодые люди, потому что мотивация очень разная, но по большому счету это мотивация, допустим, то, что мой отец, либо там мой брат, либо мой там родственник, дядя, то есть находится в зоне СВО, то есть почему я тоже не могу поступить на военную службу по контракту, я хочу его поддержать, естественно. Эта мотивация очень сильно подстегивает гражданина, и он уже осознает и понимает всю полноту ответственности, на которую он на себя возлагает. Но, в общем, в целом, конечно, при изучении их анкет, при изучении, допустим, анкет анонимных, конечно же, выявляется у нас критерий того, что патриотизм, конечно же, возрастает очень сильный патриотизм, потому что все-таки сплоченность в республике, она очень уже становится более крепче, и тем более вот эти все, так скажем, на фоне происходящих, не побоюсь этого слова сказать, терактов, конечно же, все граждане у нас сплочаются и, конечно же, хотят своим товарищам, бойцам помочь. Как мамы, жены, супруги реагируют на то, что уходит муж, отец, сын? Я вам скажу так, что по-разному. Кто-то очень сильно переживает, у кого-то слезы, у кого-то просто, не показывают это на лицо, но сдерживаются, и, конечно же, там крепкие объятия, Но целом, все, в общем, понимают. Да, конечно, все, в общем, понимают, и матери, и жены, на что идут и куда идут.
Это все, в принципе, все понимают. Фадис, спасибо большое, что пришли сегодня к нам в студию, рассказали об особенностях, о том, как можно подписать контракт на военную службу. Давайте еще раз озвучим, куда нужно обратиться любому жителю нашей республики для того, чтобы подписать контракт. Прежде всего, конечно же, нужно обратиться в военный комиссариат по месту жительства, точнее по месту воинского учета. Это наиболее самый близкий орган, который ему поможет оформиться, потому что в каждом военном комиссариате у нас есть инструктор, который занимается этим вопросом непосредственно уже с каждым гражданином. Либо есть и телефоны горячей линии, МФЦ, да, все это да, есть. Да, все это есть. Человек может обратиться хоть в МФЦ, может также подать через госуслуги заявку, то есть это также отрабатывается в течение суток, то есть также перезванивается ему уже на мобильный номер телефона уже с вопросом, подавали ли, хотите ли. Если он, допустим, говорит, что да, я хочу, конечно, мы уже с ним плотно начинаем работать. Уже понятно возраст, какая медицинская у него комиссия стояла ранее, какое заключение было, то мы уже дальше уже вплотную с ним начинаем работать. Спасибо большое. Вам спасибо. Сегодня о военной службе по контракту говорили с Фадисом Султановым. Это офицер по тестированию пункта отбора на военную службу по контракту Республики Башкортостан. Спасибо, что были с нами.